Ну что? Получилось! Так, ну, вроде бы... Да. А объектив почему закрыт? Оно как работает. Ладно, старый, давай еще раз сфоткай. Типа я, Иноски Хасибира. Развязаю человека бензопилу. Старик, если ты так сфоткаешь, пеняй на себя. A few moments later. Ну что, получилось? Ты о чем? Где старик с фотоаппаратом? Ничего не знаю про старика, но у меня есть снимок вашего боя. Показывай, бамбука.